Всем привет! Ну что, вот такой вот заказ я получила. Сегодня вот такой вот он у меня большой. Так, давайте начнем по порядку. Здесь у меня гель для душа со вкусом арбуза. 2 бутылька заказали. Также вот такой вот тропический фреш. Очень вкусный у нас гели для душа. Сейчас они по акции идут 500 мл. Цена консультанта всего 109 рублей. Очень выгодно. Так, вот такой вот крем живичный с зеленым маслом против боли. Взяла на пробу. Была акция 1+1. Один заказываешь, второй приходит в подарок. Вот такой вот заказик. Так, это я попозже расскажу. Так, заказали у меня вот такой вот крем-гель. Натуральный, профилактический при мозолях и на топтышах. 50 мл. Здесь, говорят, очень хорошо помогает. Так, в заказе вот такие вот средства косметические для интимной гигиены для женщин. Это именно для женского здоровья. Очень широкий спектр лечения. Так, это Хитохит для снижения веса. Очень хорошо убирает живот. Заказали у меня. Так, далее Сусталайт. 75 мл. Я уже про него на своем канале рассказывала. Очень хороший гель. Это у меня бабушка заказывает. Так, следующее это туалетная вода One Love. Очень-очень вкусная. Заказала одна девочка, расхвалила. И по ее рекомендации мне заказали еще одну водичку. Так, это у нас крем для тела со змеиным жиром. Очень питательный крем. Всем советую. Здесь 150 грамм, небольшая баночка, но хватает надолго. Здесь... Так, это была акция. Это у нас идет пилинг для лица выравнивающий с экстрактом огурца. И в подарок пришел вот такой вот крем для ног с муцином черной улитки. Так, следующая это масочка для лица. Черная маска-пленка. Очень хорошо убирает черные точки. Если вы нанесли ее на распаренное лицо, так как положено, то очень хорошо справляется. Так, следующее. Тут у меня стоит 2 зубных пасты. Наша любимая. Любит вся семья, любят клиенты эту пасту. Также взяла по акции 1+1. Себе я заказала шейкер. Давно на него смотрю, все никак не решалась его заказать. Там внутри венчик. Он такой большой. Что-то я даже не посмотрела, сколько он идет миллилитров. Так, 400 миллилитров идет. Вот. Так, следующее. Опять же у меня в заказе вот такой вот сироп для женского репродуктивного здоровья. Тоже заказывают не первый раз. Очень хвалят его. Так, следующее это вот такие вот витаминки. Комплекс биогена, витамины минеральные для взрослых и детей. Одну пачку я взяла своим детям, вторую меня заказали. Кстати, вот насчет вот этих витамин. У меня знакомая переболела ковидом, ей назначили витамины. Когда начали сравнивать вот эти витамины и те, которые прописали, то вот эти даже по составу намного лучше и дешевле. Так что обратите внимание. Так, следующее. Я заказала вот такую вот новинку сокровища Алтая для здоровья бронхов и легких. Очень крутой состав. Так, вот можете почитать. Хорошее описание у этого сиропа. Будем пробовать. И посмотрите, в каком количестве меня заказали сиропов от кашля. Тоже идет полностью натуральный, шикарный состав. Вот. Так. Вот такой вот. Да что ж ты, где фокус-то? Вот такой вот состав. Тоже беру и своим детям, и себе. И заказали у меня. Вот такой вот заказик получился. Еще я не рассказала вот про этот крем. Это новиночка. Крем для тела с пантовым экстрактом. Очень хорошо для суставов. Я потом, наверное, на него сделаю обзорчик. Это мне пришло 2 крема в подарок за заказ. Ну, вот такая компания у нас щедрая. Так, давайте посмотрим, что мне пришло в подарок. Так, это вот эти 2 крема. Вот этот крем пришел живичный в подарок. Крем для ног. Далее 1 зубная паста пришла в подарок. Вот. Получается, просто за заказ, то, что вот у меня я насобирала вот такой заказ, пришли вот такие вот подарочки. Вот, кто хочет также делать выгодные заказы по выгодной цене и получать еще за это подарки, а еще и можно зарабатывать на этом дополнительно со структуры, то пишите мне, ссылочка будет в описании под этим видео, ссылка на WhatsApp, ссылка на каталог и ссылка на регистрацию. Все, всем пока-пока!